Ребята, привет! Несколько лет назад на канале вышло замечательное видео. Полезное, нужное, вообще замечательное. Называлось оно «Эвенкийский костер для ночевки в тайге». К сожалению, в то время не было достаточно знаний, чтобы полностью и подробно рассказать об этом уникальном костре. Сегодня я попытаюсь исправить прошлые ошибки. Итак, эвенкийский костер Юрлок для ночевки в тайге зимой. Подробно. Сегодняшний выпуск стал возможен благодаря помощи Алексея, который долгое время кочевал с эвенками и запомнил все названия составляющих этого костра. Алексей, большое спасибо. Ну, поехали. Итак, костер Юрлок. Сейчас он пока еще не работает, но буквально через несколько минут мы его зажгем. Состоит из 5-6 бревен, расположенных веером. Концы сходятся к костру к самому. Обычно эти бревна, которые называются галлоны, лежат на подюрлоке. Подюрлок вот у меня это старая лисина. Подюрлок может быть и камень. Ну, любая возвышенность, на которую можно положить галлоны. Ни в коем случае нельзя допускать, чтобы подюрлок перегорел. Ни в коем случае. Под костром у нас находится растопка, которую мы сейчас зажгем, и я буду рассказывать дальше. Сейчас у нас находится здесь только растопка. Эвенки поленья не использовали, и поэтому для поддержания огня использовались длинные палки, вот наподобие поленьев, которые подсовывались с разных сторон под костер. Они называются подсухи. Сейчас растопка разгорится, мы их положим. Подсухи. Вообще сам по себе костер представляет тепловую пушку. Под ним концентрируется жар, и тепло направляется вдоль земли, как от тепловой пушки. Подсухи кладутся вдоль основного бревна. С обоих сторон подкладываются и обеспечивают дальнейшее горение костра. Примерно вот так вот. Вот юрлок, под юрлок отражает весь жар сюда, в эту сторону. Галлоны отражают сверху вниз, и под юрлок отражает вперед. Тут вот 1,5 метра от костра присел, невозможно сидеть. А под анюром хорошо. Под анюром сел, можно чай спокойно пить. Очень просто на таком костре
готовится пища. Греется чай, например, готовится собакам. Просто ставим, наливаем воду. В щели огонь проходит и греет. Заодно чайку попьем. Вот примерно вот так вот, да? Искали, где поровнее поставили. Обязательной, непреложной составляющей данного костра является анюр. Анюр — это тент, натянутый у костра примерно 45-60 градусов. Под тентом делается лежанка. Лежанка вот самая-самая примитивная. Просто взяли валежника, набросали более-менее ровно. Сверху потом кладется пенка туристическая. Ложитесь, и все, самое главное, вы от земли, от холодной изолированы. Вот если приподнятую лежанку, маленько больше мороки. 2 бревнышка слева-справа кладем, и на них уже накладываем жерди. Это будет подольше. Если очень холодно, то лежанка делается на 2 бревнышках. О, ветер какой, да? Поднимается над землей, и жар от костра, он направлен вдоль поверхности земли, попадает под лежанку и греет вас снизу. Анюр — обязательная составляющая этого костра. У меня сделан таким образом. Я специально взял свой старенький очень тентик, под которым на рыбалках ночую. Ему уже лет, да видно по нему, сам шил. Тент у меня, поглядите, как сделанный. Я говорю, в заповеднике работал, когда еще его сшил, ночевать у костра. Вот эти вот петельки со всех сторон пришитые, я очень быстро в любых условиях его ставлю как навес. Вот посредством этих петелек. Это спереди. И вот вид сзади. Здесь поставил треногу, жердь продел в петельки, привязал к березке к тоненькой. Здесь отвес у меня, чтобы все было натянуто ровненько. Просто отвес. И снизу придавил валежником, опять же, нижний край, чтобы тепло у меня не уходило из-под тента. Этот тент, он ничего не весит, а комфорта и удобства дает очень много. Сшить его в домашних условиях, не знаю, там час делов, наверное. Ну, может, больше эти петельки пришивать. Я уже не помню. В общем, на всю организацию вот этого у меня ушло 1,5 часа. Собрать костер, поставить тент, вот, и зажечь. И вопрос наблюдательным. Что я не сделал еще, организуя такую чудесную ночевку? О, чайничек разгибает, да, ребята? Пора и чаек заваривать. Так, минуточка перерыва, я заварю чаек. Обратите внимание, как осуществляется регулировка. Чтобы чай оставался горячим, я просто убрал его по галлонам вниз.
Ну и в это время у нас закипает еще котелочек с водой. Можно лапшу заварить, кашку сварить, ну что угодно. Костер, о, тепловая пушка. Ну, можно даже кофеек попить. Нет, не кофеек, зеленый чай. С прошлой рыбалки остался. Только то да сё, уже и котелок закипел. И так великолепно работает костер Юрлок. Теперь, ребята, показываю вам одну фишку. Если вдруг вы вымокли, сильно замерзли, тогда время модернизировать костер Юрлок. Для этого берется какое-то бревнышко и кладется вот здесь вот над самым огнем. Это называется дразнило. От этого бревнышка очень сильно усиливается жар. Просто капитально. Бревнышко обычно круглое берется, не так я взял, вот кривое. Такое-то, да. И прямо вот над огнем кладется. Чтобы оно не скатывалось, сзади ставится подпорка. Вот и с дразнилом очень быстро могут обсушиться. Просто даже вот сейчас чувствуется, капитально жар усилился. Может быть, тяга усиливается между галлонами. Может, из-за этого, но стало реально жарче. Вот такие свойства этого замечательного костра. Давайте еще раз повторим. Сам костер называется Юрлок. Бревно, вот это вот, на котором лежит вся эта конструкция, называется подюрлок. Это может быть камень, может быть бревно, может быть сырое бревно. Нельзя допускать, чтобы подюрлок перегорел. Бревна, которые лежат сверху, называются галлоны. Если мы положим сверху бревнышко прямо над огнем, это очень сильно усилит жар. Это бревнышко называется дразнило. И это подпорка под дразнило, чтобы дразнило не скатывалось. Давайте дразнило уберем, а то стоять невозможно здесь. Костер применяется только с тентом, который называется анюр. Анюр отражает тепло на того, кто собрался ночевать. Если очень холодно, настил под анюром делается на бревнышку, чтобы жар от костра Юрлок заходил под них и грел снизу. Мы должны быть бесконечно благодарны Эвенкам за это чудесное изобретение. Все, я могу сегодня здесь ночевать без проблем. И я не буду всю ночь стучать зубами. Когда будут галлоны подгорать, вот передние концы их, бревнышки просто сдвигаются в эту сторону. И все. О, ветер по сопкам шумит. 14-16 метров в секунду сегодня сказали. Тайга кругом. Тайга кругом.
когда в тайге, то вокруг себя и показать не стыдно. Я, ребята, знаю, что многие любят костер Надья. Костер Надья — это замечательный костер. Сам не скажу, не сосчитаю даже, сколько я ночей провел в Надьи. Но Надья — это костер для теплых условий. Ну там минус 5, минус 1, минус 2, минус 5. Но если будет минус 45, вас Надья не спасет. Вы замерзнете. И вас вот так вот вывезут замерзшего потом от Надьи. В такие экстремальные температуры вас спасет только юрлок. Или всю ночь прыгать вокруг Надьи, кормить ее дровами. Не отдохнуть, не поспать, ничего. А утром работать. Вот как-то так. Здесь какое-то время можно поспать. Поэтому не надо мне говорить, что такой костер Надья, там такой вот крутой костер. Но не для мороза. Для мороза я не знаю костра лучше, чем юрлок. Это самый лучший костер. Если у вас будет юрлок, вы не замерзнете. А если будет Надья, спорный вопрос. Возможно, всю ночь зубами будете лязгать. У Надьи очень низкий коэффициент. Она не работает вдоль земли. Поэтому каждым условиям свой костер. Не очень холодно — Надья, очень холодно — юрлок. Юрлок, галлоны, подсухи, дразнила, анюр и все, и вы в шоколаде. Дыма только много. И после ночевки оставляем все жерди в поднятом положении, чтобы если какой-то путник или опять же вы снова остановитесь в этом месте, переночевать у костра юрлок, не нужно было заниматься заготовкой этих жердей. Это значительно сократит время в следующий раз. Я благодарю вас за просмотр этого видео. Буду очень благодарен, если вы расскажете еще кому-то об этом удивительном костре, который когда-то в холодных условиях может сберечь жизнь. Да и так он, я думаю, ни одному человеку сохранил жизнь в условиях сильных морозов.